Ребят, вы такие молодцы! Так активно собираете всех песиков из моего комбо с Ростикс. Они все такие разные и уникальные. Хочу рассказать вам о них поподробнее. Это Дейзи. Она любит изучать растения и животных. Рокки сочиняет музыку и тексты. Джек уважает точные науки и увлекается астрономией. Роланд – настоящий спортсмен. Дипик – мой любимый пес. Тут он с сердечком. Бадди, у него свой футбольный клуб. Софи любит рисовать. А тут Дипик куда-то собрался с сумкой. Лили круто наряжается и танцует. А Белла прочитала всю библиотеку. Вот такая разная и интересная компания. У вас 100% должна быть полная коллекция.